Близко. Да? Пойду, подойду. Свечка. Я делаю съемку. Сфотай вот так вот костер. Я сфотал. Лизи. Чё ты кричишь? Садитесь, садитесь. Чё? Я снимаю. А? Ждет лицо. Я тебя приглашаю. Ужас. Вообще печет тут. Чего он понаделал, Юрич, а? Ой-ой-ой, ой, ужас. Че, все семечки, да, лузгаш? Это я моими спичками поджег моими спичками костер. Я с ними бегал. Подальше надо отводить людей. Плясать. Так подальше отведите, и вот здесь можно танцевать. Подальше, говорю, отведите, будет хорошо. Юрий Геннадьевич, Че ты улыбаешься такая деловая? снимите меня. Снимаю, А крупным планом. снимаю. Дальше по дела. А как дружить будем? Да ты как? Ты мой мозг, ты мой. Да что вы как бы будем жить?